Наш, наш, отдел занимается непосредственно в станице Луганской. Мы занимаемся, в первую очередь мы сделали теплый пункт перехода, для того, чтобы в холодное время люди могли обогреться. Там дети, женщины, все, которые стоят в этой очереди. Там все условия созданы для того, чтобы люди могли отдохнуть, передохнуть и получить необходимую иногда и медицинскую помощь тоже. На сегодняшний день до 8 тысяч надо получается желающих людей пройти в ту или иную сторону. Я так понимаю, что увеличивали пропускную способность. Да, вот расскажите, как ее увеличивали. Значит, на нашей стороне существует вагончик. В нем четыре окошка. То есть в зависимости от количества наплыва людей может работать от, 4, от 1 до 4 человек. Но когда массовое было вот это вот наплыв, у нас приезжали еще дополнительные работники, пропускного пункта и добавляли еще рабочие места. И в принципе после двух дней, когда у нас был весь аншлаг, у нас была одна ночь, когда у нас до 500 человек оставалось на ночлежку. То есть буквально на третий день у нас уже в течение дня проходили в принципе все. И на сегодня у нас ночующих это тот, кто сам самостоятельно решил здесь остаться. Расскажите, пожалуйста, как часто Раз в месяц. Приходите тоже за выплатами, Нет, нет. нет. Родителей проведать. На дом посмотреть. Что-нибудь приобрести. Тобто, дуже большое навантажение на сам пункт пропуску. Вибачте за такие нюансы, але мы не встигаем убирать туалет. И до нас заперечения ставят международные организации, в том числе Червоный Хрест. Ми їх поставили дуже велику кількість, але ми не можемо їх обслуговувати, тому що дуже велике навантаження. Ну, потрібно з розумінням до цього ставитись. Ми максимально намагаємось створити комфортні умови для наших громадян, які планують користуватися пунктом пропуску Станиця Луганська. Позиція, чим більше, невозмож... ну, тим краще. Але на сьогодні, к сожалению, так. пока замерзшая ситуация с каких стороны.